Всем привет, с вами MyTeam, и в этом выпуске мы вам покажем, как строить автоматизированный камин. Ну, переходим в демонстрационную комнатку. Вот тут у нас креслица и диванчик. Симпатичные такие. Фурнитур мод мы так и не установили, потому что мы лентяй. Ну, посмотрим наш сам предмет декора. Нажимаем на кнопку, у нас камин загорается. Нажимаем на эту же кнопку, у нас поднимается и опускается в истинное положение адский камень, притом потухнув. Ну, что располагается внизу? Внизу располагается у нас поршень липкий, который отвечает за поднятие адского камня и опускание его. И обычный Т-триггер. Ну, посмотрим, как делается. Иди сюда, в биом ко мне. Сначала, естественно, делается Т-триггер с фронтальной задержкой. Механизм очень простой довольно-таки. Используется во многих механизмах Майнкрафта. Теперь дальше идут две вот такие вот цепи. Ну, я их обозначил шерстью. Ну, естественно, можно сделать из чего угодно. По бокам этой шерсти должны быть рестовновские факела. У меня прошли небольшие лаги какие-то, поэтому я перезашел в игру. Ставятся вот тут вот небольшие рестовновские факела по бокам, и на них ставится еще по блоку. Теперь надо определиться, где у нас будет лицевая сторона нашего камина. Ну, пусть будет эта сторона. Теперь мы, значит, ставим тут редстоновский факел так, на лицевой стороне, а где у нас будет располагаться раздатчик с огненными зарядами, ставим факел вот так. Естественно, тут будут у нас редстоун с лицевой стороны, а тут репитер. Также репитер ставится без какой-либо задержки, то есть задержка у нас по умолчанию. Тут ставится на лицевой стороне липкий поршень, здесь он обязательно должен быть липким, а тут ставится у нас еще один блок, и сверху него уже сам раздатчик, направленный на сам поршень. Сверху липкого поршня у нас делается... Да-да-да, я понял. Да-да. Адский камень. Теперь что делаем дальше? Дальше ставим напротив лицевой стороны раздатчика любой блок, кроме шерсти и либо каких-то возгорающихся материалов. Этот блок очень важен. Какую функцию он выполняет? Это то, чтобы огненные заряды отправлялись прямо на адский камень. Ну, теперь, в общем-то, наш механизм практически готов. Теперь просто осталось подвести питание, естественно, к нашему Т-триггеру. Я думаю, что я не буду его проводить наверх, потому что механизм довольно-таки простой. Почему у нас не произошло? Потому что я налажал и забыл положить огненные шары в раздатчик. Ну, не ругайте уж меня сильно. Ну, проверим еще раз. Зажигай. Ну, вот, как вы видите, у нас исправно все работает. Вот поджигается адский камень. Вот он тухнет и переходит в свое истинное положение. Опять загорается и опять тухнет. Ну а теперь я вам хотел быстро рассказать, как делается огненный шар. Он делается из угля, пороха и ифритового порошка. Можно ставить в любом порядке, так что запоминать не надо. Может по горизонтали, по вертикали. И все равно делается 3 огненных шара. Ну, если их просто так использовать, то они тратятся и действуют как огниво. Ну а если запустить раздатчик, то они будут как стрелы лететь и взрываться, не нанося урон или нанося малый урон, и поджигать. Как Гаст. Снаряды Гаста. Да, именно так. Ну, Но теперь я не знаю, как вы будете вот подпитывать это, без разницы, двойной инверсии, не двойной инверсии. Я люблю
делать какие-то несложные механизмы. Например, как двойная инверсия. Сейчас не буду показывать, потому что осталось мало времени от выпуска. Что хотели бы еще в следующих выпусках показать, это, наверное, все-таки как мы деремся на аренах. Это у нас будет, наверное, наша новая рубрика. И, наверное, прохождение карт. Также будут сняты туториалы в ближайшее время, вот как раз на праздники. Ну, я думаю, мы все сделаем по плану. Подписывайтесь на наш канал, лайкайте и комментируйте, чтобы еще нового сделать. Всем пока!